Здравствуйте. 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 здравствуйте, здравствуйте. Аппетит не испортил? Нет, не испортили. Вы не да. будете вызывать полицию да. сейчас? А то мы в прошлый раз вызвали, вы нас пригласили в кабинет к себе, а потом вызвали певицу и сказали, что Автомайдан это э, какие-то сепаратисты, вы нас назвали сепаратистами, ДНРовцами на пресс-конференции. Я на пресс-конференции сказал, что тот, кто делает подобные вещи в городе, тот создает. Условия, выгодные сепаратисты. То есть вы имели в виду нас, автомайдан? Нет, я вас не имею Прекрасно. То есть это мы, Нет. этот вопрос мы сняли. В мы знаем, что вы написали заявление в милицию да. о том, что мы ворвались к вам в кабинет. Но да. как это объяснить? Вы нас пригласили. Мы вас сначала звали, я чтобы выйти на улицу. Я вас пригласил в Малый зал. После этого, когда вы начали меня там. Пытаться зажать. То есть вас, ваше приглашение распространялось только на малый конечно, зал? Вы нет. нас не приглашали конечно, в кабинет, да? Конечно. Я Понятно. Вы туда Просто вы могли бы избежать этого всего, если бы вы вышли к нам. Вы к нам не вышли. На я улицу. внимательно слушал, что объявлял ведущий. Он сказал, мы приглашаем мэра или его заместителя, для того, чтобы мы им вручили бумагу. Он должен нет, расписаться он... в этой бумаге, зарегистрироваться. Я был ведущий, я говорю, что мэра, а если его нет, то заместителя. Но вы-то были на месте. И вашему заместителю вы передали. И он там ходил и сказал, что мэр выходить не будет. Почему? Потому что я послал заместителя, чтобы он взял это. Хорошо, давайте. Нас а это не пугает. Подождите, а вы кто такой? Я прошу, прошу а прощения. А это знаходите? мы не к вам пришли. Просто им молчали. Я Он Хорошо. плохой человек. И а скоро он мы скоро мы это докажем. Очень-очень. У нас есть доказательства. Об этом сказали да. жители его города. Да. Вы, наверное, тоже не очень хорошие. Вы да? собираетесь учитывать ну, мнение знаю, о, потом... запорожцев и написать заявление об отставке? Или вы хотите, Нет. чтобы мы вам Нет. встречали я вас не... в неожиданных для вас местах? Встречайте мне в неожиданных местах. Ну, смотрите, вы если вы думаете, что как бы нам это не по силам, то вы можете посмотреть, ну, где вы... сейчас находится господин Янукович. Если вы думаете, что я вас боюсь что можете... А нас не нужно общем, бояться, бояться, бояться. не надо, бояться, надо бояться мы, народ. Мы, да, вот. мы я, общественность. Я считаю, У меня есть полное понимание с народом. Есть полное. Я знаю, что у вас есть полное понимание. Да. У вас есть да. полное понимание, что даже если вы напишете заявление в вашем уходе, его ваши же друзья не пролоббируют и все остальное, и вы там все всей шайкой будете держать этот город. Вот так вы просто зажавры, понимаете? А люди ходят, плачут, просто и не смотрите, знают, к кому обратиться. Смотрите, смотрите Это давайте все прекрасно понимаем. Давайте, понимает, давайте мы решим вопрос очень просто. Вы сами говорите, что скоро будут выборы. Я выдвигаюсь на выборах и решаю. Вы не будете на выборах работать. И на выборы вы тоже не пойдете. Так, так, а кто мне может запретить положите, пойти на выборы? Нет, Люди. Так, так кто так, мне так, может подпишите запретить? отставку. Будут досрочные выборы. И вы сейчас, победите. Сейчас Если вы уверены в своей победе, в том, что вас поддерживают сейчас мы должны люди. Вы сказали, что у вас 27% рейтинга, Да? 31. 31, 31. уже, уже, после, наших нашего Нет, нет. Мне об этом сказали вчера. Вас обманули. <с> сейчас одним решением решить сразу все вопросы по недоверию. ведь на лицо кризис недоверия к вам запорожья ну, у, у кого на но, но мы считаем у кого? что у вас ну, это вы так в запорожье считаете? 4 процента социологические давайте, службы так давайте и выйдем с вами станем вместе и проведем социологическую вы с даже не вышли к нам не давайте не так сделаем давайте ваши люди мои станем возле на проспекте. Начнем делать анкеты. Почему не вы не по хотите провести досрочные выборы, не доказать свою популярность? По закону У нас нет права проводить досрочные. Это полномочия верховной. Если вы вот ставку подадите, два месяца и, нет. и досрочные нет такого, выборы. Нет такого. Нет такого Почему он не может рада Еще раз говорю, Нет такого. Вы, такого вы раз. специально за время пятилетнего правления Ялуковича создали такие законы? Я Поэтому, создал. Ну, вместе со своим. Вы в партии региона да. были, были?

Смотрите, мы не отстанем. Я уходить не буду, никуда. Я буду работать. Тогда потому, мы будем за вами всегда ездить. Мы будем организовывать общественное давление пожалуйста. на вас в рамках закона. Я буду организовывать встречное общественное давление на вас. Мы уже заметили, это. Мы это мечтаем, потому что когда на нас ставят, посмотрим, кто из нас Янукович организовал встречное давление с помощью Гаи, с помощью Беркута, знаете? не я, например, сидел в тюрьме. Вот этого человека мы вынуждены были эвакуировать с Украины, потому что он был в розыске. Мы не боимся этого. А вы знаете, кто ехал в поезд? Я тоже. Кто нас били там? Ну, неправда. Главное, что вы знаете, это на вашей совести. Это была вторая сторона баррикад. Как вы разбежите? Две стороны баррикад. Зачем? Вам Запорожцы скажут свое мнение. Запорожцы да, конечно, уже раз... сказали. Запорожцы что они сказали. Ну, вы уверены Читайте вообще коментарь. в своих Запорожцах? <с> комментарии> комментарии. Вот вам Шарапово ваши уже... помощники, скорее всего, докладывают, да, что общественное мнение на вашей стороне. Наверное, потому что они боятся, наверное, сказать вам или по какой-то другой причине не говорят вам правду. Если бы у вас был в Фейсбуке профиль, вы бы почитали реально, что пишут запорожцы. Я тут даже процитировать не могу большинство э постов, которые о вас понимаете, потому что они все не совсем цензурные. Я вам могу сказать точно, вот э, мое мнение, да, как человек, который приехал в Запорожье из Киева, что я не встретил ни одного человека, даже те, кто пытались на улице задавать нам подозрительные какие-то вопросы, да, они всегда соглашались с тем, что мэр СИН это, э, стоит на пике коррупции, все коррумпированные верхушки. Так что мы вас честно предупреждаем, о том, что вся ваша дальнейшая жизнь на посту мэра. Будет проблематично. И мы, Автомайдан, обязательно это устроим. А также общественность Запорожья, Запорожский Евромайдан и все другие активисты. Кстати, можете это сказать на камеру? Я уже сказал, смотрите. Сейчас будет пост. Сейчас будет пост. говорите. я вам не диктор. Смотрите, вот наша камера, я только что это сказал. Говорит. Путин хуйло. Вы с нами будете? ла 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 ла, -ла. Пустите, Опустите, опустите. Я, я, вас хочу снять. Да, да пожалуйста. Все, вот. И меня не забудьте. Вы, вы споете Сколько с нами песню? Мы уже знаем все. Же все Скажите, про Путина будете петь песню, господин Син? Или вы <с <с на всякий случай, или раз вы не рискнете, потому что может власть поменяться, не дай бог, какой-то там ДНР придет в Запорожье, и вы тогда боитесь, да, компромата такого? Я под вашу душу. Споете, как дыщица? А почему? Еще раз говорю. А вы Я... считаете, что Путин не враг? Я под вашу дудочку пить. Какая не буду? Дудочка? лучше руками не трогать. Так, а а расскажите последний вопрос. Вы нам говорили, ну, что все, в Запорожье закончили. будет все спокойно. Ответьте, вы на вопросы закончили. уходите. будете. Закончили разговор? Нет, как это закончили? Вопрос уже остался Я еще. Сказал, закончили. А в Запорожье то, что взорвали мост. Это как? Это, это было предусмотрено? Ребята? Да. Ребята, вот вы на, вы на своем кабинете говорили, что в Запорожье все спокойно. В Запорожье будет все спокойно. Не сомневаюсь. Как-то не видно, что Запорожье сильно спокойно. Ну вы приехали туда, водки попили, и все увидели за три, за три дня. Товарищ вот зачем вы а нас а где гостиница Шератон находится? А, кстати, вы сказали, что мы жили в Шаратоне. Почему это, Бед почему это вы собрали? Я ошибся, я не собрал. Мне так просто сказали, я вы... а, выяснил. Все журналисты вы, встали, вы жили у человека, я так. понял, что он вам оказался. Мы этот, жили не у человека, товарищи. Ну вы же сказали, вы сказали интервью, я жил он вам в это все Я Я лично жил в ин Видите, Вы интуристе. За 600 гривен даже вы сейчас номер. не знаете, Это 300 гривен человека. Вы считаете, что я бизнесмен? А 10 кто гулял до трех? Не заработал 300 гривен? Кто гулял до трех утра? Кто Водку, и купил. Когда ведутся боевые действия на востоке Украины. А вы продолжаете руководить этими потоками, и бюджет Украины не получает деньги. Это называется пособничество Путина нашему врагу. Если пара, Я Поэтому, не делаю это. если вы, если вы не готовы сами понять это и уйти в отставку, мы тогда будем делать так, чтобы вы, ваши ваши условия работы было, наверное, проблематично. Я это не делаю. Я это не делаю. Я это готов сказать на детекторе где угодно. Давайте. Это первое. Мы давайте, принимаем. Второе. давайте. Мы принимаем. Второе. Если вы готовы, то давайте Второе. скажите. Второе. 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 Если Отлично. мы сейчас выявляем где-то какие-то да -да. то я это все прекращаю. Вы прекращаете что? Нахожу человека, нахожу группу, которая это делает. Фиксирую. Я для этого. Скажите, а раньше я вы для делали этого... это? Вот раньше, при Януковиче. Вот говорят, что вы всеми руководили, всеми подобными, никем, вы обеспечивали. Я это. никем не руководил. Вот, Понимаете, из-за того, что сказать. нет доверия у людей, вот у нас нет доверия, у запорожцев нет доверия, потому что вы раньше воровали, а теперь вы уже не будете воровать. Вы сейчас говорите, что теперь все изменилось что-то, да, и вы я, воровать не будете каким-то волшебным я образом. Я и раньше не воровал, и сегодня это не делал. Но люди не верят. Ну мало ли, что люди... Ну, пройдите через выборы, будут. докажите, что вы... Так э, я что и пройду вы... через выборы. Так, так подайте в отставку, сделайте забуду. вы и все, мы успокоимся. Так а дальше Нам все равно кто вы будет знаете, в Запорожье. Закон в законе отставку должен принять Два совет. месяца. Совет. Примет. Я думаю, что примет вашу отставку. Без проблем. А вы самолетом не пользуетесь? Нет, сейчас, не. мы а сейчас нет. Мы сейчас можем запроводить опасно. Зим, мэр, Хорошо, пообщались с ним, сейчас за ним и Здравствуйте еще раз. Что это за дешёвые понты? Почему О, дешевые понты? Что вы называете понтами? Вы меня можете испугать. Мы не хотим вас пугать, мы Но хотим, чтобы вы просто ушли. Судя по вашим присущимся рукам, наверное, нет всё-таки. Где ты видишь что случилось? Видел, не no, что... раз. <сос> где ты видел? Видел. Опа, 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 опа. Опа, смотри, смотри, где ты видел? Кобы Сергея, <сос> Александр с пузом, пузом. Оп, оп, <сос> оп, оп, где ты видел? Александр, а зачем вы так прижимаетесь к Сергею Кобу? Вы меня любите? Вы меня после революции любите? За то, что мы Януковича не Секунд, когда ты слинял отсюда, я читал твои. А я тоже сыку. Алексей Гриценко тоже секунд. Я Сергей Хаджинов. Я не знаю. Алексей Гриценко, знаете, еще такой. Я он читал, сейчас в армии я служит. Я ваши комментарии. Так кто там ссыкун? Наши комментарии. Вот он, секунд. А может это вы ссыкун? А, вот он, люди он хотят, чтобы вы в отставку ушли, а вы не да. уходите. Потому что вы ссыте. Люди не хотят, чтобы я ушел в отставку. Ну так докажите это. Пройдите выборы. Так я и пройду не Ну так давайте, в отставку я, подайте. Я, я Через просто, два месяца просто, будут выборы. Просто вы как все остальные с Украины просто уедете и, и не понесете должного наказания. Ну, ну посмотрим, кто из нас там будет. Ну смотри, конечно посмотрим. Конечно. А куда вы сейчас идете, можно узнать? Это мое личное дело. Вы по личному делу идете? А я думал, месте. вы да, вы в командировке Надо на рабочем читаться. месте. Переду... Я Не обязательно передо мной. Я как представитель общественности, перед которым вы должны отчитаться. Вы же на наши налоги. Вы можете... Ой, господин. Я понимаю, что вы сейчас чувствуете. Раньше вы были всемогущие, а сейчас, вы, к сожалению, уже Сдаете позиции. Да, да, да. Ваше просто благо, что мы толерантны и не вынесли вас с вашего офиса. Мы не правый сектор, понимаете? Вы там нырнули как-то да, под... Вы там под Сергея нырнули там аккуратненько. Под руку повыли, или так. под ногу, даже не знаю. Но вы же понимаете, что мы можем приехать из правого сектором, из самообороны, бежать. Так с удовольствием. с удовольствием. Вы нас приглашаете, а потом На будете сюда. говорить, что На настоящий, мы ворвались. Настоящие мужчины не угрожают. Так мы делаем. Я вижу, что вы пока урожаете. Вы видели, сколько уже человек мы иллюстрировали в Киеве? Я пока вижу, что вы только угрожаете. Так, вы сюда, в ресторанчик? Да. Вы же уже были в одном. А, вы передумали? Пройдемте. Хорошо, ладно, погуляем. Странно, чего вы в рабочее время просто гуляете без цели какой-то? В то время как гибнут люди. Это интересный вопрос. Да. Да. Мы, например, работаем в частных случаях. Коба, например, хозяин своего бизнеса. Я работаю да. на компанию западную, как я генеральный будет? директор. Да вы никто же не мешает, пожалуйста. Так. Вы в подъезд идете, да? Вы нас приглашаете с собой? Нет. Не приглашаете. Но можно тогда тут подождем. Хорошо. Там, а хорошо. кому вы идете? Понятно. Ну ладно, что вы Непонятно. У нас здесь. Автомобильная корпорация. У нас Украинская Автомобильная Корпорация. Страховая компания. Понятно.

свободной стране можем снимать, что хотим. Вы же снимаете на камеру и люди. Можете меня ударить по лицу. Да нет, человек без тебя. А вы на всякий случай снимем, да? Просто равно. Мы ищем. Почему? Объясните. Мы ищем господин. Обоснуйте это чем-то. Каким-то... Вам показать журналистское удостоверение. У него, кстати, есть удостоверение журналиста, он имеет правости. Позовите сина.